что я хочу сказать, что есть явления, на которые можно смотреть вечно. Ну, там, огонь, да? Водопад, как поет Уля. Я 12 лет назад, как начала любоваться, все никак не могу остановиться. Сажусь и все смотрю, смотрю, смотрю. Она мне даже цветочек на ручке нарисовала. Вот, я подготовила прекрасную программу, которую хотела прочитать. И за день до нее мне Уля написала: ну нахер, читай новое. Я думаю, ну что такое слово богини закон? Буду читать новое. Карибский ангел спит, и мир притих. Ползут чуть слышно сны по атмосфере. Чудные звери смотрят в щель у двери. Записываясь в этот нежный стих словами на и чуждом языке. А я смотрю, любуюсь и не верю. Ее дыхание тает в атмосфере, и беззащитность льнет к моей щеке. Карибский ангел, нежный и простой, как море и бездонность океана. Любовь, как купол, теплится над нами своей большой и гибкой чистотой. Я этот звук практически 8 лет не слышала. Это... Пантомим, ни единой мимо, все самую сердцевину. Ты не любишь немое кино, ты любитель игр на две стороны. Половина и половина. Мы с тобой этюд. Зарисовка, перформанс, сюр, безысходность законченных миниатюр. Ты не любишь сюжетов, ты сам сюжет. Ты театр одного актера, ты Фаберже затейливая, а я... театр. Мы с тобой неизвестный доселе арт-объект, пантомима на двух персон, промолчавших не вовремя в унисон. Луна в фонтанку вылилась пятном акрила, и барахтается вяло. Я в сотый раз читаю от начала до первой поворотной точки том о нас с тобой. И жадно жду второй. Всегда быть сильной — это плакать тихо. Как руки колет и строчит портниха перед премьерой, как бы не был крой коряв и сложен, сильным жить легко. У сильных нет ни шанса на падение. За сильными не ходят даже тени. Им сложно, больно, страшно, далеко. И сильных можно оставлять одних, не сомневаясь, не боясь потери. И сильные не будут выть в постели, рыдая и кляня за все других. Луна в фонтанке искупалась и исчезла. Тоже сильная. Смотри. Нежность, как купол, накроет, и ты в тепле. Хочешь? Возьми ее. Хочешь, кати ко мне. Утро, туман густой. Вяло орут коты. Мой мир просыпается. Хорошо читаю, значит, хорошо. Понял.
еще раз попробуем. Утром туман густой, вяло орут коты. Мой мир просыпается, если проснулся ты. Мир наливается красками от нуля. Март вытекает ровно из декабря. Яркие полосы в Минске влились в туман, чтобы раскрасить новое утро нам. Нежность качает тихо, как в гамаке. Хочешь, заройся в ней, хочешь, держи в руке. Утро бездонное лепит из наших фраз новые главы о нежных и нужных нас. У мальчика красивые глаза, он снится мне. Он ластится и просит отдать ему еще и эту осень, последнего, козырного туза, а мне игру не прекратить самой. В его руках все козыри и масти, а мальчик знает, что такое счастье, и им безмерно делится со мной. У мальчика весь мир наоборот. Да пусть берет и эту осень кряду. Мне можно вброд, но мне туда не надо. Мне никогда не удавалось вброд. Ну, выбирала стихов, я даже их не помню. Писала, но писала. Новый, новый. Нежность к тебе тихо дышит, как спящий чиж. Я тебе верю слепо, как верят дети. Нежность к тебе прорастает, а ты молчишь, словно шуршит тишина на пустой кассете. Нежность моя по запястью ползет змеей, вязью чернильной, частью тебя подкожно. Нежность моя, как волшебная связь с землей, чтобы остаться, верить и ждать тревожно. Чижик родной, милый птенчик, чудесный мир, глаз твоих угольных бездна манит и дразник, я скрупулезный и муторный ювелир. Снова плавилась и затейливо шут проказник, нежность к тебе, словно кончики пальцев по волосам твоим черным вороньим моим до корня. Я как трамвай в безысходном бреду в депо. Холодно спать новую ночь сегодня. Приходи посмотреть, что внутри у меня и как. Как там бабочки вязнут в ревности и слезах, как там ландыши вянут в гордости и борьбе. Приходи посмотреть, что так жарко кипит во мне. Босоногие ангелы носят над головой мою нежность к тебе, мою вечную жизнь с тобой. Джа рисует на лимфе пальцем твои черты в закипающей крови, в ней тоже сочишься ты. Приходи посмотреть океаны моих надежд. Сердце видишь? Кусочек себе отрежь. Забери море страсти моей, но край побережья, пожалуйста, мне отдай. Мне не выплыть отсюда. Мне очень нужна земля. Приходи посмотреть до 30 февраля. Я рисую тебя на холодном и белом листе, теплым воском, как эбру, из самых сакральных узоров. Ты начало начал, ты чудное мое намасте. Мы инь-янь, мы союз, мы как пазлы сошлись без зазора. Нам решать, как нам жить, но есть то, что сильнее сто крат. Мир решил нас связать безупречным шитьем на латыни. Я заморский трофей, ты мой нежно-родной конокрад. Ты ловец моих снов,
Ты как музыка ветра в пустыне. Я листаю твой смех в нежной памяти и по губам свое имя читаю. Листаю твое, еле слышно, ближе к небу и ниже, и ниже, и ниже. Я рисую тебя для себя, мой бездонный храм. У боли цвета нет и запаха совсем, лишь только послевкусие сухое. Туманный гриб, возникший надо всем, и все такое. У боли нет лица, и есть свое лицо, похожее на отражение в кофе, и ты почти со мной, но я смотрю в кольцо чужое, в профиль. У боли только вкус, бездонный яркий вкус. Как зимний виноград, как детям брага, ты снишься мне всю ночь, ты снишься наизусть, как текст по главам. У боли есть еще невидимое дно, без номера, но точно не второе. На нем, как манускрипт, написано одно: «Живу тобою». И последнее, по-быстрому и ухожу. Гжель совпадений струится по всем фронтам. Хочешь, я утро тоже тебе отдам. Пишется четко белая полоса с нежной и грубой разницей в 2 часа. Вечер запрячет в дымке густой Карфур. Хной совпадений пишет тревожный сюр. Тихо по коже морось дробит, и сон с явью смешались в ласковый унисон. Катятся мимо люди, дела и быт. Каждый мой атом только тебе открыт. Гжель совпадений глубже растает в нас, чтобы остаться долго на это.